Здравствуйте. Сегодняшняя тема у нас это тема каминов. И вот на примере такого небольшого камина я хочу рассмотреть и рассказать, как устроены камины и как они работают. Некоторые печники, которые считают себя даже опытными, имеют свои каналы в YouTube, даже не понимают, как работает камин и трактуют его работу, ну, каждый по-своему, в меру своего незнания, наверное. Вот. Сегодня я хочу восполнить этот пробел. Он будет полезен для тех, кто хочет сам построить своими руками вот такой небольшой камин. Ведь всегда нужно приятно иметь и важно иметь представление, как он работает, чем просто слепую повторять какую-то конструкцию. Сразу хочу обратить внимание на данной фотографии. Вот этот камин имеет внизу зольник и поддувало, соответственно имеет и колосник. Но сразу хочу сказать, что в проекте его не будет, потому что по опыту эксплуатации оказалось, что вот это лишнее. Не надо применять ни колосник, ни сольник, потому что с поддувалом дрова горят очень интенсивно и быстро прогорают, а для камина это не нужно. В камине дрова должны гореть постепенно, но долго. Поэтому в самом проекте вот этой части не будет. Вот общий вид проекта камина, данного камина, который мы видели на фотографии. Вот он так выглядит. Так, посмотрим сейчас плоскость сечения этого камина. Посмотрим, из каких частей состоит наш камин. Как мы видим, от нижней части вот этот топливник сам. Над топливником у нас выступает вот такой зуб. Это дымовой зуб, называется вот эта конструкция, которая выступает с задней стенки. Над дымовым зубом у нас небольшой дымосборник. И дальше у нас идет уже труба, в котором установлена вот задвижка. Спереди топливника вот это зев камина, это портал. Если посмотрим спереди, мы видим, как вот с двух сторон портал сужается к задней стенке. Вот таким образом. И задняя стенка еще вот за счет дымового зуба сужается к передней стенке. Если вот плавно соединить вот эту плоскость по горизонтали и вот по вертикали, мы получим своего рода такой зеркальную линзу, в центре фокусе которого будут горячие дрова, то есть источник тепла, источник огня. Само тепло имеет два составных частей. Это конвекционное тепло и лучистая энергия, лучистое тепло. Так вот, камин относится к таким приборам, которые в основном идет отопление за счет лучистой энергии, лучистого тепла. И вот эта линза, о котором я говорил, вот она как раз отражает вот это лучистое тепло в сторону помещения. То есть лучистое тепло это у нас тепло, которое подчиняется оптическим законам. Ну, если кому это трудно воспринять, вот представьте себе, солнце светит, и куда попадает солнечный луч, солнечный зайчик, там греется вот это место. Ну, то же самое и здесь происходит. Просто здесь у нас луч инфракрасный, он невидимый зрению, в отличие от солнечного. Вся разница только в этом. Еще раз обратимся к плоскости сечения, к разрезу. Несмотря на свою кажущуюся простоту, в камине происходит достаточно сложное физическое явление, термодинамическое явление. И прежде всего это касается вот этого дымового зуба. Некоторые удивляются, даже печники, почему зубом назвали. Ну, ясно же почему. Напоминает зуб, даже с зубом экскаватора, ковша экскаватора сравните, один к одному же.
Вот поэтому и называется зуб, дымовой зуб. Почему дымовой? Сейчас рассмотрим. Вот как работает камин. Значит, горячие дрова, жар от них поднимается вверх, упирается вот этот дымовой зуб и дальше идет по наклонной. Сюда дымосборник и дальше вот через вот это наклон, обратный наклон, отражаясь, идет вверх. Тем самым нагревает вот эту сторону, левую сторону от нас дымохода. Но камин мы только что растопили, поэтому вот эта правая сторона дымохода, она остается еще холодной некоторое время. Поскольку вот здесь дымовые газы теплые идут вверх, устремляются вверх, они за собой оставляют зону разрежения. В эту зону разрежения у нас интенсивно начинает вниз опускаться холодный воздух по холодной стенке дымохода. Вот попадая на вот этот зуб, поверхность зуба, они как бы рикошетят их и от него и увлекаясь опять-таки вот этими горячими газами, увлекается вверх. И вот таким образом здесь вот такой кругооборот дыма идет. Первоначально это до того, как у нас вся труба не нагреется. Со временем от горячих газов труба постепенно нагревается и полностью у нас тяга восстанавливается в одном направлении. Вот что бы было, если не было бы вот этого дымового зуба? Тогда вот эти опускающийся холодный воздух у нас беспрепятственно проникал бы в топку, в зону топки, и он в один прекрасный момент, вот эти два потока, которые идут вверх и вниз, могут сравняться. Или даже вот этот холодный поток, ввиду того, что он более тяжелый, может превалировать над горячим потоком. Это все зависит от интенсивности горения вот этих дров. Если нет дымового зуба, он тогда получается вот такое явление, как перекидывание тяги. То есть уже в трубе будет не восходящий поток, а будет нисходящий поток холодных газов. И вот это все у нас выдуется через портал в комнату. И комната заполнится дымом, гарью, а то и горящими углями. Это явление происходит, это не просто пустые слова. Я встречался с такими каминами, у которых не было вот этого дымового зуба. А дымовой зуб, он препятствует проникновению вот этого холодного воздуха. Вот еще одно его назначение. То есть одно назначение было у нас, он отражает тепло, лучистое тепло в комнату. И другое назначение, он не дает перекидывания тяги. Третье его назначение, не менее важное, за счет выступающего вот этого дымового зуба у нас сужается вот здесь дымоход. Сужается дымоход, и вследствие вот его сужения в этой сечении, вот где сужение происходит, у нас скорость газов увеличивается. Я сейчас не буду рассказывать всю теорию, почему. Есть такой закон Бернулли, если кто хочет, может поинтересоваться. Дело в том, что у нас вот такой широкий, достаточно широкий портал, и площадь сечения вот этого портала, он довольно-таки большой. А отсюда вот уйдет холодный воздух, и еще он участвует в горении. В процессе горения у нас газы расширяются, газов становится еще больше. И когда вот эти газы проникают в эту узкую щель, то скорость у них увеличивается. И вследствие чего вот эти холодный поток воздуха, он не может сюда проникать, он увлекается обратно вверх. Как я уже говорил, вот это у нас внутренняя часть топливника напоминает себе зеркальную линзу. И у нас камин не имеет шамотной футировки, поэтому кирпичи, вот здесь, вот этот керамический кирпич в жаркой части, будут разрушаться со временем.
чтобы уменьшить вот это явление, я настоятельно рекомендую вот сюда ставить из нержавейки, сделать вставку и поставить внутрь топливника. Во-первых, это предохранит кирпичи от разрушения, а во-вторых, это будет увеличивать теплоотдачу камина, ну, как зеркало, шлифованное зеркало, и КПД камина возрастет. Вот чтобы я сейчас покажу. Вот нержавеющая вставка из нержавейки. Вот так она будет выглядеть. Сразу покажу вот эту раскрой вот этой нержавеющей вставкой. Вот она в плоскости, ее развертка, ее раскраиваем вот таким образом. Потом сгибаем вот эту заднюю стенку сюда вперед и две боковые стенки, тем самым смыкая вот это ребро. Его не обязательно сваркой соединять, можно оставить в таком виде и просто вставить его внутрь камина. Так, я пока уберу ее, эту вставку, и посмотрим порядовку камина вкратце. Я не буду вот эту часть, где вот этот, ну, пьедестал камина, рассматривать. Сразу начнем рассмотрение с дымового зуба. Вот это 8-й ряд у нас. Здесь мы видим под камина. Как я уже говорил, вот здесь колосник и поддувало ни к чему. И вообще открытые топки, они должны быть подовым горением без колосника. А закрытые топки только с колосником и с поддувалом. Так, продолжаем. Вот 9-й ряд. И здесь у нас начинается вот дымовой зуб. Наклонный, подрезаем кирпичи под углом и начинаем образовать вот такой наклонную плоскость. 10-й ряд. Как видим, еще больше становится вот этот наклон. 11-й ряд. Вот здесь вот эти крайние кирпичи вырезаем место под уголок. Сюда кладем уголок. Но прежде чем поставить уголок, я хочу показать вставку из нержавейки. Вот она будет стоять у нас вот так. Вот. А сюда вот под уголок, вообще уголок надо желательно завернуть такой термостойкий мягкий материал, чтобы при расширении, и вот здесь оставлять зазор надо, чтобы при расширении уголок нас не выталкивал кирпичи крайние. Дальше продолжаем. И вот здесь уже у нас на 13-м ряду верхняя поверхность дымового зуба остается. Вставку из нержавейки не обязательно сразу ставить. Его можно даже спустя некоторое время можно установить. Так что эксплуатировать камин пока без него вполне можно. 14 ряд, 15 ряд. И вот здесь у нас идет уже обратный наклон. То есть вот эта часть уже начинается дымосборник. Над вот этим дымовым зубом у нас будет дымосборник. Потом я его в разрезе еще покажу. Вот еще больше сужаем, еще. И вот здесь у нас уже все будет идти дальше труба. Так, давайте посмотрим в другом сечении еще, чтобы показать дымосборник. Что из себя представляет дымосборник. Вот эта часть у нас и есть дымосборник. Здесь он у нас маленький, потому что и сам камин маленький. Так, вот о чем я чуть не забыл сказать.
Вот сейчас вот такой эскиз привожу я. И на этом эскизе посмотрим обратный дымовой зуб. Сейчас модно стало делать вот здесь обратное направление. Вот это скошенный, это прямой, если дымовой зуб, то есть понятие еще обратный дымовой зуб. Он идет вот так. Для чего это нужно? Дело в том, что у нас, если прямой зуб заканчивается вот такой горизонтальной площадкой, когда вот поднимается у нас вот здесь дымовые газы и пламя, то поток срывается на вот этом остром кончике. И здесь образуется вот такое завихрение, это турбулентность такая. Вот. Это завихрение влияет на тягу, из-за этого уменьшается тяга в трубе. Вот если посмотреть вот эти стрелки, это как вектор у нас потока. Вот эта стрелка, она завихрение, она направлена в обратную сторону. То есть если это вверх, то это низ. В результате вот этот вектор скорости, она вычитается от общего, и у нас тяга уменьшается. Чтобы вот это уменьшение тяги не было, вот делать сюда обратный наклон, то есть дымовой зуб. Тогда у нас не острый конец будет вот здесь, а тупой, и завихрение вот такого не происходит. То есть появляется плавный переход, вследствие чего увеличивается тяга. Но у этого обратного дымового зуба есть еще и отрицательная сторона. Дело в том, что иногда с дымохода падает сажа, там осколки кирпича могут упасть. Когда у нас вот такой дымовой зуб, они упадут сюда и здесь останутся. То если у нас будет вот такой наклон еще обратный зуб, то они сразу упадут в лучшем случае на под этого камина, а в худшем случае и в комнату. Так что есть и обратная сторона вот этого дымового зуба. В принципе, на этом, наверное, все, что я хотел рассказать об этом камине. Спасибо за внимание и до свидания. И удачи вам.